Які будуть пропозиції щодо початку роботи зборів? Розпочати. Є пропозиція голосування не проводити, а приймати його консенсом. Нема заперечень? Нема. Шановні депутати та присутні. Збори депутатів всіх рівнів, обрані мешканцями Вовчанського району оголошую відкритим. это наш сборницы, консолидация работы депутатов областной, районной, и селищных, сельских рад. Первое питание, Напрямки экономического и социального развития района в 2016 году. Информацию надає Виталий Миколаевич Милошник, первый заступник главы районной администрации. Районная государственная администрация в 2015 году по сельскому хозяйству отчитывается. Значит, ситуация такая, в связи с, не с этим хорошим урожаем, относительно 2014 года, по ВВП у нас было падение порядка 4%. Что касается животноводства, по животноводству у нас рост порядка 10%. Значит, работа государственной администрации по инвентаризации земель, по упорядочению, по установлению, приведению в соответствие процентной ставки по землям всех категорий, так как земля является одним из приоритетов по наполнению местного бюджета. Другое питание. Экономический и социальный развиток Миста Волчанска на 16 рік Доповедая за информацией Міський голова Шевченко Владимир Сергеевич. Одним из приоритетных заданий, конечно же, это мусоропереработка, мусорный полигон. Хотел бы немножко добавить, 3,5 гектара это не на территории существующего полигона, это на территории района, в районе бывшего села Цегельное, как оно называется, бывшего кирпичного завода. Конечно же, основном, основным направлением программы развития «Волчанска» Конечно же, это увеличение доходов и уменьшение расходной части. Увеличение доходов, э, да, это инвентаризация э, земли, это э, улучшение работы с нашими инвесторами, повышение э, привлекательности города в целом. Якую всех за приятную работу. Оголошую сборы депутатов всех уровней, выбранных жителям Волчанского района, закрыты. Поэтому это очень было хорошее и плодотворное, я считаю, собрание. И надо такие проводить как можно чаще. Та же медицина, вот у нас прекраснейшее здание больницы. То есть, почему оно не может иметь право на жизнь. Также сама у нас есть и школа очень образов... большая, то есть и садики, и примещения есть, где для детей, то есть сделать... Кружки там проводить и то, то есть э -э, ремонт та же самая э -э, наших водопровода очень очень стоит вывоз мусора. У нас же даже машины нету мусоровозной в Старом Салтове. то есть, а мы объединяемся в громаду, э -э, даже с мтс документов уже стекая руки в э -э, Старосалтовской громаде. А смете звал еще, еще, не было. Ну, все-таки мы решим проблему с КЖКП, поменяем трубопровод в старом Салтове, а также будем и в дальнейшем в объединенной громаде следить за коммунальным хозяйством, также поотремонтируем э э дошкильные до э заклады, это детский садик, то есть его утеплим сделаем крышу поменяем э, чугунных труб на более модифицированные ну трубы ой, батареи то есть э, нового поколения которые ну, больше кпд и также вот отремонтируем клубы то есть будем проводить общественно массовые мероприятия будем поднимать патриотизм э, населения нашей громады а также и вообще украины собирались, побеседовали, обсудили наболевшие проблемы, но конкретного концепта так и, или стратегии развития так и не выработали. Вот как было сказано сегодня, что на медицину будет выделена вообще минимальная сумма, и благодаря меценатам, которые в Харьковской области находятся, будет существенная помощь, можно так сказать, всем селам Старосалтовской ссылочной громады, плюс еще, наверное, Волчанскому району. Медицинская помощь, конкретная медицинская помощь. То есть это в виде обследования, бесплатного обследования всех жителей Волчанского района. Перевозчики здесь самый сладкий маршрут, который работает зимой и летом одинаково. И они должны изыскать те резервы, чтобы не перекладывать на, на скудный сельский бюджет еще транспортные какие-то э, дотации в первую очередь наверное будет решена э, все силы потрачены значит на коммунальное предприятие по вывозу твердых бытовых отходов это однозначно потому что э, так больше продолжаться не может ни в коем случае э, по всем селам будет это самое главное